Здравствуйте, дорогие друзья, мои любимые подписчики и гости канала. Кто смотрел мои предыдущие видео, знает, я рассказывала, что мне отдали целый мешок черной бязи, и я вовсю хочу ее использовать. Вот у меня 2 куска черной бязи, между ними я положила холстопрошивное полотно, кусок отрезала. Вот половые тряпки продаются, ну, или для обтирки, ну, всякие такие вот. Вот это называется холстопрошивное полотно. Скрепила булавочками слои. Решила начать с уголка, поэтому этот уголок я не скрепляла булавочками. Ну вот сначала не отцентровала как следует свою крышечку, не знаю, от какого-то флакона. Но в результате вот, нашла где центр, решила, что вот так вот мне устроит. И на глазок, у меня глазомер нормальный, и я на глазок вот еще соседнюю линию провожу. Следующую линию я уже на глазомер не понадеялась и решила вот по дуге откладывать 4 сантиметра у меня я откладываю, ну, чтобы потом вот провести вот часть окружности, дугу такую по этим меточкам. У меня, кстати, часто спрашивают в комментариях по поводу вот этого карандаша. Это мелковый карандаш, он утюгом убирается, то есть при термической обработке исчезает. Продается, там нет фирмы, там китайские иероглифы, но на Алиэкспресс, вот зрители мне говорили, что такие есть. Дальше я беру пряжу, это мерсеризованный хлопок, любую можно пряжу брать, вот такой вот толщины вы видите сами. На шпульку наматываю в обычном порядке, отмотала там вот побольше на мотке, чтобы он мне не крутился сильно. Вот, и вот наматываю на машинке прямо. Срезаю вот этот кончик, хвостик, и вставляю вот эту шпульку в шпульный колпачок. Девочки, у меня 2 шпульных колпачка. Один вот в правой руке, я им пользуюсь регулярно для обычных проектов своих. Для всех вот таких вот проектов, как сегодня, у меня есть отдельный колпачок, в котором уже ослаблен вот этот винтик, который регулирует натяжение нижней нити. И вот эта пластиночка, она не сильно прижимается, видите, она аж ходит прям там. И за счет этого толстая нитка может влезть в шпульку. Вот этот крючочек надо аккуратненько, иногда нитка за него зацепляется. Ну, вот так вот все, завела нитку в шпульный колпачок и вставляю, как обычно, мы нижнюю нитку вставляем. И точно так же обычно мы продеваем нижнюю нитку наверх, когда продергиваем. Точно так же я это делаю. И все, пошла жаришка. Дальше я буду строчить по вот этим своим нарисованным линиям обычной прямой строчкой на обычной машинке. Некоторые удивляются, говорят, а как такая толстая нитка, как же она через иголку проходит, какой номер иголки, спрашивают. Девочки, машинка швейная так устроена, что нижняя нитка через иголку не проходит. Вы же сами, когда вдеваете, все заправляете, вы же знаете, что верхняя нитка через иголку проходит. И она вот там подцепляет нижнюю нитку так, что в результате получается стежок. Поэтому вот чем проще ваша машинка, если она не требовательна к толщине ниток, то у вас вот такой фокус-покус тоже получится. Я уже показывала в своих видео, и даже с атласной ленточкой я вышивала таким образом. Но сегодня я решила вот так вот с нитками, с пряжей. И в результате вот так вот я буду шить. Буду нитки разные выбирать. У меня уже с предыдущих проектов на шпульках на некоторых намотаны какие-то цвета. И я пока вот шила, я подумала, что надо докупить мне пустых шпулек, потому что прям вот я еле-еле обхожусь. Мне прям приходится выискивать, на что намотать, на какую шпульку, или какие нитки мне со шпульки смотать, чтобы намотать вот эту пряжу. А еще для постоянных зрителей, для своих, я хотела сказать, девочки, вы, наверное, заметили, что да, у меня сейчас гораздо меньше, гораздо реже видео выходит, потому что меня поглотил огород. Все мое время занято, тем более, что у меня еще есть еще один канал огородный, вот этот рукодельный, а я еще веду огородный канал. И, конечно, хочется все привести в порядок, хочется все сделать красиво, и у меня работа получается непочатый край. И я тут, вы знаете, у меня мысль какая пришла, что вот не зря в 55 лет, а мне вот сейчас в ноябре исполнилось 55, не зря у нас отправляли на пенсию в советские времена в 55 лет, потому что сил на все не хватает.
Вот еле-еле успеваю. И там еще же дом, семья, готовка бесконечная. У меня и сын, и муж все кушать хотят, и я тоже не отказываюсь, если честно. Поэтому я прям вот как белка в колесе кручусь. И, ну, возможно, в ближайшее время, ну, может быть, раз в 2 недели я буду стараться рукодельные видео все-таки делать. Ну, когда перевезу на дачу свои все прибамбасы рукодельные, тогда, ну, может быть, тогда у меня почаще получится, потому что, ну, выдалась свободная минутка, я тут хоба от машинки села сразу. Ну и, кстати, кто интересуется, у меня ссылка на мой второй канал огородный всегда закреплена, вот в закрепленном комментарии всегда есть. И, соответственно, давайте, дорогие друзья, подписывайтесь. Ну, у кого тоже дачи, наверное, всем будет интересно посмотреть, как у других устроено. Я, например, люблю ходить, смотреть, как у других устроено на даче, как что-то для себя, может быть, подчеркнуть и реализовать на своем участке. Или посадить что-то этакое. Вот здесь вот, когда я вот эти вот уголки делаю, я стараюсь не заступать. Вот так, чтобы прям вот первые и последние стежки у меня прям очень аккуратные, потому что не хочется заступить на вот эту линию, которая уже, ну, хотела сказать, нарисована, которая уже вышита. И вот точно так же я делаю еще внутри этих уголков другие уголки, тоже очень внимательно слежу, чтобы тоже не заступить. И здесь я, видите, вытягиваю нитку и не обрываю ее, чтобы время не тратить. Камеру постоянно задеваю, и все трясется. Чтобы времени не тратить, я их не обрезаю, а я прямо продолжаю вот так же, ну, перемещаю просто саму заготовку и опять делаю уголочек. Если у меня вот получается так, что у меня попадает не туда, куда надо иголка, дальше, чем нужно, то, видите, я лапку поднимаю, ткань немножечко сдвигаю, чтобы в строчку не попасть. И все нормально получается. Ну вот, теперь к этим ниткам. Все, здесь я их вот достала, разрезала, то, что у меня там была такая петля. И вот продеваю с помощью иголки с большим ушком наизнанку. А на изнанке, если вы обратите внимание, я завязываю прямо попарно. Даже по четверо. Нитка тонкая, нитка толстая с одной стороны и с другой стороны. Нитка толстая, нитка тонкая. И вот так вот я их попарно связываю, и у меня получается меньше даже узелков и меньше работы. Вот эти нитки, которые с краю, у которых не оказалось пары, я в 2 нитки сразу, и толстую, и тонкую, вдеваю в иголку, и вот так вот саму заготовку продеваю, так вот несколько стежочков, и они не будут мне мешаться. И после этого обрезаю. И при этом я, заметьте, использовала в основном прямую строчку. Ну, в паре мест я вот зигзаг попробовала, тоже хорошо получается, но я хотела именно прямой строчкой. Смотрите, какая неземная красота получилась. Мне очень нравится то, что вышло. Вот здесь вот я вот этот ряд нижний треугольничков делала нитками мулине. Видите, оно как бы получается не очень хорошо. Верхний ряд такого же цвета, он нитками ирис. Гораздо аккуратнее выходит. Так что смотрите сами, но нитки лучше выбирать вот более тугое плетение. У мулине все-таки более слабенькое, поэтому там такие вот зацепки происходят. Девочки, ну прям красота. Мне прямо очень нравится. Здорово. Сейчас пушинку убрала. Можно добавить ручных стежков, еще там французских узелков, но, по-моему, и так супер красиво. Если вам понравилась эта техника, понравилось это видео, ставьте лайк, пишите комментарии, подписывайтесь на мой канал, если до сих пор не подписаны. И большое спасибо всем, кто досмотрел до конца.